В сервис Выхлоп Эксперт часто приезжают машины, очень прокачанные, очень достойные, и эта машина не исключение. Mercedes 5,5 литров, AMG. И здесь мы будем дорабатывать выхлопную систему. 6,3, да, AMG, такой мощный мужчина такой. Мы здесь заменили штатный резонатор и, конечно же, установили управляемый выхлоп, 2 вакуумные заслонки, что позволит спокойно в тишине ездить на дальняк, и когда захочется пожиганить, мы открываем заслонки и получаем отличный прямоток. Mercedes-Benz. The best or nothing. Не забывайте, звук вживую гораздо интереснее, чем на видео, поэтому приезжайте в сервис Выхлоп Эксперт и слушайте звук непосредственно на вашем авто. Это очень важно. До встречи!